Все, спасибо. Тёпка. Да, там клип надо было еще смотреть вместе с клипом. Есть клип? А где он? Да, Фуга ТВ канал. 5, Что? тёпка. Что это, блядь? Пиздец, Стинт, походу, обогнал вообще, ну, все мыслимые и немыслимые какие-то уровни продвижения. Что это за качество вообще? 958. Я такой первый раз вижу. Дэдди Мёрфи. Кашлей. Дэдди Мёрфи. О, вот это клип, да? Да. Так, секунду вырубить. Да. Блин, что? А что с пятеркой? Чё с ним? Он че, поставил первую рофло фотку нахуй на исполнителя? Почему рофла фотку? Это я его фотографировал. Нас попросил Максим сделать фотографии, я с Кирилла сфоткал, он поставил. Просто такой, ну, блядь, поставлю первую селфи, так сфоткаюсь. Это я на камеру фоткал вообще-то. Ой, Максим, чья бы корова мычала? Я сейчас покажу, что у Максима стоит, вы охуеете. Яндекс Музыка. Сейчас. Не, ну раз решил на моего друга и на великого фотографа, который делал эту фотографию, нагнать, сейчас. Я покажу вам, ребят, я покажу. Вот у Стинта. А чё, Максим, ты чё, решил поставить... Ничего? Ничего вообще не ставить. Это охуенная Мне, фотка, кстати... я ее фоткал, я ее делал. Тебе тоже надо поменять фоточку на этом. На моем, потому что... Ну ладно. Видите, какая у меня Это крутая, фоточка? это крутая. У меня клоун вообще. Ну это прикольная. Какого-то хуя у меня просто, ну, ебучий клоун. Схерали. А, он, получается, поменял, да? У него стояло вот это, и он поменял на вот эту. Ну да, ладно, все, тогда 0 претензий. Сфоткайся сейчас. А как сфоткаться надо? А как мне... Это он сфоткался? В личку, типа, здравствуйте, Ястин, поменяйте фотку. Ща, послушаем. Так, ну это, я так понимаю, Сайфер, да? Сайфер Джека Луни. Это Мелшер, походу, пятерка, Атуро и какой-то чел, похожий на этого Варламова. Сейчас будем разбираться. Харламов, да, реально, кстати. Реально. Его не вот вставить. это бабушка. Я бабушка Бэтмен! Я бабушка Бэтмен! А про что трек? В одной HQD, в другой руке вейп. Ну что за тип? А, Тора этой группы, по-моему, это чисто тяночка. Не. Ему нужен фейм, ему нужен бонг, ему бы кальянщик. Пока Кен блюет, он настоящий растафаращик. Глаза под дыму. Ну, клип, кстати, прикольно сделан. Спасибо. Я в нем тону, лютый замут, плюс сню за губой. Ему хватит, не, стилизован круто. Нахер Айкос и Гло. Это же, по сути, не как клип, это как лирик видео, поняли? Да. Кури, не кашляй! Кури, не кашляй! Кури, не кашляй! Не, он кайфует, прям видно. Чтобы взрывал башню, чтобы тебя взрывало башню. Ну, дропик такой себе, на самом деле. Есть такое, да. Не докачали. Кирилл, что с твоим голосом? Курил. Я реально подрочил свой хуй. Курил! Если на кассе спросят возраст, говорю. Вот у нее стильно звучит. Я взрослая. Куришь за гаражами, в туалете не забудь. Минздрав предупреждает, цели нет. Есть только пу-пу-пу-пу. Без дрики и меха тебе делать нехер. А, значит, мой мат, блядь, запикали, а слово нехер не запикали. У Кирилла. Я понял. Меха куда-то поехал. Хотел найти клад свой. Капитан Морган. Чат. Хуйня. Хуйня трек. Ради твоих двойных яблок. Пятерка залетела еще хуёво. Пушистой заначки, сравнение с тобой, подружки. Голимая без табач. Твой колал так горяч, весь табак. Ты сожгла, да, прикольно. Это факт, курю без мундштука. Твою чашку, убивашку я забью, не выжимай. Земля перенаселена, курим ради выживания. Пока дед купался с пизду, Беломор канал, именно так впервые опустил. Чисто залетел с Кали Милана. Еще не раз опускал мокрого. К счастью, до сих пор пока не в курсе госорганы. Я в этом деле далеко не новичок. Да прикурить любому, подходи поближе. Ты, кстати, и не знал, твоя тёлка так течёт. Прикольная часть. Спасибо, Максим, спасибо.
Ах ты, сука, ебаная, блядь. А ну пошел, блядь, Я не на. знаю, то есть могут Пошёл затащить очень сильно нахуй. дроп. Ну, как бы сам бит такой себе, прям очень такой себе, но дроп это просто... Че, сука, когда моли дроп о хуже, пощаде. блядь, куплетов, это очень плохой звоночек, на мой взгляд. Моли о пощаде, сука, или я тебя забаню. Я сейчас реально ебану. Он пишет в чате, я не вижу. Он пишет, что извини, пожалуйста, меня, уважаемый, любимый Игорь Николаевич. Кого это забанили? Так подожди, Цидрианчик, что это такое? Я должен был его забанить. Пошел нахуй, реально. Соси, реально. Будет он пиздеть еще на меня, козел ебаный. Козлина. Ну, правда, там, то есть, вот у девчонки очень охуенная часть. Мне понравилась часть вот этого мужика, вторая, когда он начал моя, на и моя, агрессии петь, и моя. часть Мелшера, когда он... Это прикольно очень звучало. Спасибо, но, Максим, блядь, дроп лучший. это просто пиздец. Ну, типа, без обид. Спасибо большое. Он просто даже слушается... Бля, бедный Кирилл, как же его загнобили, вообще пиздец. Очень жалко Кирилла, очень жалко. не так круто, как куплеты. Хорошо, я тебя прощаю, разбаньте его. Кури не кашляй, парень, кури не кашляй, чтобы Да, реакцию Жени Бигуди чекал вчера. тебе взрывало башню. Кирилл, что с твоим голосом? Курил, я реально поздоровался, курил. На жестком режиме, как Ну, они по рофлу это писали, ну, просто, ну, очевидно. живой не пойму. Позавтракал дымом, После импердану. не заметил по запарке электронки между пальцев, будто когти О. росомахи. Набираю, выдыхаю, исчезаю. Охуенно. Спасибо. Я Бэтмен после драки. Лучше бустера послушаю. Да нет, не пьяный. 10-й Аквила под кольца, на кольца 3-5. От моей тяги не сойти с ума. Ну, это чисто бит для Джека Луни, сука, я прям чувствую. Я уже поняла. Сейчас курим данж аверпаками, но было всякое. Колесиги все по карманам. Ну да, это прям бит для Джека Да. Луни. Заставить их сиськой бананы. Уикенд смолил часто он Ну, я так предполагаю, что Женя, скорее всего, общался со Стинтом. Возможно, они даже встречались и обсуждали это на дне рождения у братишкина. Это, короче, да, Женя выбирал и бит, и текст писал. И я предполагаю, что он специально выставить нас хотел, типа, ну, типа, лохами конченными. Женя сам написал, опять же, весь текст. Мы с Кириллом вообще не притрагивались к этому тексту, который у нас. Чтобы на фоне нашего текста, ну, довольно-таки слабенького. Не, у меня охуенно, бля, я вывез очень жесткое исполнение, но все равно сам факт. Ну, рифма типа мокрого-мокрого, ну это ж пиздец. Да, или там госорганы. Мокрого-мокрого, госорганы. Охуеть. Он специально сделал так, чтобы мы хуёво звучали на этой песне. Еще и не наш жанр. Вот. Поэтому Женя я выкупил. Но я его в смысле, не в плохое говорю, что он так сделал, а наоборот красавчик, то, что вот придумал такую вот тему. знает и вкус. Попробуй мою жижу, это арбуз. А это блуберри, минт, эппл, кола. Тут лишь глицеринчик, какая смола. Чувак, с тобой все в порядке, в баке не жижа, а слизь. Пока ты курил пятку, я уже курил кисть. Из винограда с пиноколадой, фарширована манго. Мечтаешь о кальянке, я хочу себе кальянку. Выпускаешь медузу, но Ему не понравилось. малыш, зовешь себя французом, потому что паришь. Или паришь громко на пати, или тихонечко в патио. Ты сил деда, я, кстати, твоего батю. Да это клип такой, это не лагает. Кури не кашляй, кури не кашляй, парень, кури не кашляй, чтобы взрывал башню. Короче, разъем, да? Взрывала башню. Каша, заебал Reddit, и чё у меня не лагает? Каша, попроси, чтоб сердечки там отправляли, что-нибудь такое, ну не лагает. Кури не кашляй, чтобы взрывал башню, чтобы тебе взрывала башню. Не, ну типа по рофлу сделали просто, поугорали, в принципе, учитывая это, какие вопросы могут Да, быть. да. Но то, что дроп вообще даже под рофл не вписывается, Да, это, да, конечно, это факт. есть, Дроп это есть, очень согласен. сильно разочаровал. Да. То есть такого не должно быть, что Да. слушаешь дроп и хочешь, блядь, ну припев, блядь, хочешь. Да, и да, просто хочешь да. его скипнуть. Ну это Слушаешь дроп и хочется слушать мой куплет. Это факты, реально, это факты. очень плохой звоночек. Это прям... Я такого не говорил, эй! Что это за... Где я это говорил? На какой отъебись? Ебать. Значит, что-то не туда пошли. Ну, понятно, что дитрек на отъебись, это прям, ну, чувствуется. Чисто по рофлу сделали, какие вопросы могут быть. Ну, даже, блядь, на отъебись обычно припевы ощущаются как-то подинамичнее, чем, блядь, куплеты и хз. Есть такое, есть На мой такое. взгляд. Поэтому хз. Короче, Так. зашло.
В любом случае, они молодцы, что собрались, сделали такую штуку. Спасибо как бы это всё большое, равно контент, Максим, так что спасибо. молодцы. Спасибо. Так, Блин, вот круто. Вот как нужно делать рецензию. Человек сказал, что вот это вот понравилось, это не понравилось, высказал свои претензии без какого-либо негатива. Да. Готовил я подгон для тебя, Луи Питон. Вот, держи, Луи Питон. Блин, спасибо тебе большое, Кокиш. Спасибо тебе огромное. Очень круто спел, мне понравилось.